праздник Благовещения Пресвятой Богородицы установлен память о чудесном явлении Девы Марии Архангела Гавриила. Он принадлежит к числу 2/10 и празднуется ежегодно 7 апреля. События Благовещения описаны апостолом Лукой, который сообщает, что Господь послал в Назарет к Деве Марии Архангела Гавриила с вестью о рождении от нее Спасителя мира. Слово Архангела «радуйся, благодатная», первая благая весть для человечества после его грехопадения. В каждой православной церкви обязательно находится икона Благовещения, которая входит в праздничный чин иконостаса, состоявшего из икон, изображающих все 2/10 праздники церковного календаря. По всему миру построены благовещенские храмы. Один из первых храмов на Руси был построен при Ярославе Мудром над Золотыми воротами в Киеве. Благовещение – важный христианский праздник годового цикла. Наряду с Рождеством Христовым, Рождеством Иоанна Предтечи и воздвижением креста Господня, Благовещение приходится на одну из 4 ключевых точек в году, которая соответствует весеннему равноденствию. В народном понимании Благовещение – начало весеннего-летнего полугодия. Само же название праздника толкуется шире. Оно ассоциируется не только с извещением Девы Марии о появлении на свет Сына Божьего, но еще и с благой вестью о пробуждении земли ото сна и наступлении весны. Этот праздник всегда отмечали торжественно и в сосредоточенном раздумье. Христианскую тему Благовещения наши предки осмысляли и в хозяйственном, бытовом ключе. Завершение одного периода и начало другого входят в основу календарного благовещенского фольклора. В народе Благовещение нередко сопоставляли с Пасхой, а порой этот праздник считали весомее Светлого Воскресения. Многие люди говорят, что Благовещение – самый большой у Бога праздник. В этот день запрещалась любая работа. Запрета придерживались не только люди, но и птицы, и даже черти преисподней. На Благовещение птица гнезда не вьет. На Пасху и на Благовещение грешников в аду не мучают. В первую очередь этот праздник символизировал приход весны. Покров не лето, Благовещение не зима. На Благовещение весна зиму поборола. Зимний путь портится за неделю до Благовещения и неделю после. Если на Благовещение весна, то впереди еще много морозов. В этот праздничный день солнце на востоке играет. Люди выходили встречать солнце, любовались его благовещенской игрой. Верили, что земля пробуждается от зимнего сна, поэтому до этой даты нельзя копать землю, вбивать в нее колья и столбы. По легенде, в этот день перелетные птицы возвращаются в родные края. Наши предки встречали аистов и кукушек. Еще существовал обряд выпускать на волю птиц, чтобы пели они во славу Божию. А тому, кто их освободил, принесли счастье. Особенно массовым и красочным этот обычай был в Москве. Здесь с утра горожане спешили на птичий рынок, где у ловцов покупали пернатых и тут же отпускали их на волю. Птичек просили скорее привести весну. Одни птички к этому дню только прилетают, а сорока по народному представлению в свое гнездо уже 40 палочек положила. Благовещение не только пора прилета птиц. К этому дню пробуждаются мухи и пчелы, просыпается медведь в берлоге, из нор выходят еноты, барсуки, из своих куч лесные муравьи, а из трухлявых пней ежи. Благовещение – третья встреча весны. В это время из укрытий выходят змеи, ящерицы, лягушки и мыши. На пасеку выносили пчелиные ульи и открывали сезон полевых работ. Говорили, что 7 апреля Господь все растения благословляет. На Благовещение предсказывали погоду как на ближайшие дни, так и на весь весенний цикл. Строили планы на урожай, предрекали счастье и неприятности. Что можно и что нельзя в этот праздничный день по народным приметам. Праздничный день – повод для радости и веселья. За долгие годы наши предки выработали свод правил, посвященных тому, как можно вести себя в Благовещение, а чего лучше в этот день не делать. В семье в этот день должны царить мир и гармония.
Нельзя ругаться и ссориться. Стоит провести время в общении друг с другом. Как и во время любого большого праздника, нельзя убираться, работать в доме или в огороде. Стоит отказаться даже от стирки и мытья посуды. В Благовещение девушкам нельзя заплетать косы, шить или вязать. Эти действия также относятся к труду. Если, к примеру, даже вам пришлось пришить пуговицу, то вечером обязательно ее оторвите. Благовест – время нести благие вести. В этот день особенно приветствуется занятие благотворительностью и пожертвование в помощь нуждающимся. Навещать 7 апреля можно родственников и близких друзей. К малознакомым людям в гости лучше в этот день не ходить и у себя дома их не принимать. Нельзя брать и давать в долг, иначе весь год деньги водиться не будут. В этот день нельзя начинать любую стройку, будь то дом, хлев и другие хозпостройки. Приготовление к празднику было серьезное. Накануне дня убирались в домах, лавки натирали можжевельником, чтобы защитить дом от нечисти, трусили постель, заменяли солому в матрасах, а старую сжигали. Дымом окуривали зимнюю одежду, чтобы прогнать нечистую силу. Сжигали мусор, чтобы отогнать змей. Приметы и поверья на 7 апреля. Как на Благовещение проведешь, так весь год и проживешь. Какое Благовещение, такая и Пасха будет. Если на Благовещение ночь теплая, то весна будет дружная. Если до сих пор снег на крышах лежит, то будет он в поле лежать и на Егорьев день. Если к этому дню еще не прилетели ласточки, весна будет холодная. Утренний туман к большому разливу рек и ручьев. Безоблачное небо и яркое солнце к грозному лету. Если 7 апреля ветер, туман и иней, то год будет очень урожайным. На Благовещение дождь, значит урожится рожь и будет грибное лето. Солнечный день предвещает хороший урожай яровых. Если на Благовещение мороз, то будет хороший урожай груздей. Гроза 7 апреля к теплому лету и урожаю орехов. На Благовещение хороший улов рыбы. Солнечный день, значит уродится пшеница. Если на небе мало звезд, то и яиц мало будет. Человека, работающего на Благовещение, постигнет несчастье. Если в этот день во время трапезы уронить крошки или пролить капли, то в доме будет много мух и блох. 7 апреля не надевают новую одежду, потому что с ней может что-то случиться. Если на Благовещение человек будет здоров, сыт, одет и с деньгами, то все в течение года у него будет хорошо. Сны с 6 на 7 апреля предсказывают будущее, но сбудутся они не скоро. Сновидение, увиденное днем 7 апреля, исполнится через полгода. И в заключение от души поздравляю с одним из высоких, важных христианских праздников Благовещением Пресвятой Богородицы. Возможно, с благой вестью приходит и начало настоящей весны. Желаю мира, тепла, благоденствия, достатка и благополучия в жизни и в мыслях. Близкие люди пусть радуют своими поступками и пониманием. Будьте здоровы и счастливы, а этот день пусть принесет новые надежды.